Мертвая пехота. Книга 1. Крах. Автор Юрий Погуляй. Часть 13. «Контакт!» – буркнул в рации Соль и, дав залп, ушел влево. Груда огрызнулась и смела идущую за Ашей двойку. Прижавшись к потолку и спрятавшись за огромным коробом вентиляции, Редина успела заметить, как оторванная рука одного из фанатиков повисла посреди коридора, все еще сжимая излучатель. Тело второго развернуло на 180 градусов, фонари его доспеха погасли. «Двое погибших», – рутинно отчитался Соль и нырнул в оказавшийся рядом пролом. Выломанный неведомой силой шлюз открыл проход в жилую каюту. Свет дюз выхватил какой-то рисунок за спиной фанатика. Груда тем временем поднялась в воздух. Противный металлический скрежет резанул перепонки, и его тут же заглушили визги разрядников. В бой вступила следующая двойка. Аша, запертая за коробом, беспомощно оглядывалась, придумывая, что же ей делать. Впадина позволяла ей лишь наблюдать. Стрелять, а тем более отойти, у Редины шансов не было. Любая попытка, и она вывалится прямиком под орудие противника. Все страхи моментально ушли прочь, словно ее накрыл ловушкой охотник Медикариума. Остался лишь трезво оценивающий шансы рассудок и счетчик отбрасываемых вариантов. Противник обрушил на смельчаков шквал огня, и только теперь Аша узнала его. Коридор заблокировала старая модель боевого костюма Танк-2. Медлительная, тяжелая и неумолимая. Сейчас таких уже не делали из-за паршивой мобильности. 4 погибших, сообщил Соль. Он высунулся из проема и пустил в противника 2 заряда из излучателя, разбив ему один прожектор. Отпрянул назад, накапливая энергию. Из учебников Аша знала, что лобовая броня танка – самое мощное место в доспехе, и фанатикам с их вооружением брать такую игрушку смысла мало. Надо забраться в тыл. Но для этого нужно проскочить мимо противника, который, надо отметить, тоже не дурак, и о своей уязвимости знает. Проем, за которым прятался Соль, вспыхнул, оплавляясь и разлетаясь на огненные брызги. Фанатик поспешно скрылся в каюте. У Аши создалось впечатление, что оператор танка вознамерился развалить саму стену в надежде зацепить противника, потому что вся огневая мощь машины перешла на проем. В паре ярдов под Ашей рвалась-пузырилась убийственная энергия, а по коридору плавно расплывались осколки и поднятый разрывами мусор. «Остановили продвижение из-за сильного огня», – равнодушно отчитался Соль. «Подавить противника», – тут же пришел приказ Шорса, и его голос наполнил Ашу храбростью. Из коридора на полной скорости вылетела еще 2 фанатиков, сходу открыв огонь по противнику, и в тот же миг Редина вынырнула из-под защиты короба. До танка оставалось не больше 6 ярдов, а тот, отвлекшись на новеньких смельчаков, мигом забыл про Соль и обрушился на абордажников, не обратив внимания на Ашу. Она бросилась вперед к танку, перебирая магнитными захватами по потолку. У нее был шанс войти в слепую зону противника, и пока ее товарищи отвлекали неповоротливого врага, она могла бы проскочить опасный сектор. Но танк заметил ее раньше. Вскинул руки клешни, направляя их на приближающуюся фигуру. Из обугленного проема высунулся Соль, прицелился. Аша включила двигатели доспеха на полную мощность, и ее с силой швырнуло вперед. Все произошло одновременно. Выстрелил Соль, уничтожив еще один прожектор. Огрызнулся огнем танк, пытаясь сбить Ашу. А Редина, промчавшись над врагом, ударила шлемом переборку, и на миг в его глазах потемнело. Ослепший оператор танка дернулся было, чтобы развернуться к просочившемуся противнику, но вовремя вспомнил о залегших в коридоре фанатиках и с отчаянием смертника рванулся вперед, разя изо всех орудий. Аша быстро справилась со слабостью и ринулась вдогонку, на ходу инициировав палаш. Армированные патрубки энергетических кабелей прятались у танка на спине, в неглубоких канавках доспеха. Редина короткими ударами перерубила ему питание сначала слева, а потом и справа. Танк умер, по инерции продолжая движение по коридору. Ткнулся головой о вентиляционный короб и замер, оставив в себе запертого беспомощного оператора. «Взят пленный», – отчиталась Аша. «Требуется срочная эвакуация». 5 погибших», – сказал Соль. «Розалио, код, доставить пленного на борт», – тут же ответил Шорс. Нутан был чрезвычайно наблюдательным командиром и всегда знал, кто и где находится. Жаль, что они познакомились с ним здесь, после прочистки мозгов. Интересно, кем он был раньше? Остальным продолжать движение. 101-е докладывают об анализе атмосферы. Воздух пригоден для дыхания. Использовать его запрещаю. Сашей поравнялся Соль. Повернул к ней голову в ожидании. На его забрале был нарисован веселый смайлик. Но Редина не улыбнулась.
Интересно, чья это шутка? Кто из техников-операторов разрисовал забрало фанатику? Среди простых солдат подобные художества – дело привычное, но любовь к изобразительному искусству успешно отрезается на первых сеансах обработки медикариумом. Схватка с танком медленно выветривалась из ее сердца. Хоть что-то удалось сделать храмом, хоть где-то их магия работала, освобождая Ашу от ненужных чувств. Алая черта маршрута повела фанатиков дальше, к цели, обозначенной белым черепком. Черные коридоры, груды мусора, выломанные двери. Редина отмечала это с болезненным интересом. Корабль был атакован, тут и говорить нечего. Но как? Кем? Жуки никогда не появлялись в космосе, их личинки использовали пространство только для доставки принцессы на планету. Но кто-то определенно штурмовал переходы гордости и, как видно, захватил их. Кто? Когда? Орбитальную платформу невозможно посадить на Землю, значит, их уже брали на абордаж? После встречи с танком впереди группы выдвинулся солдат с многозарядным гранатометом. Боец медленно плыл по центру коридора и метрономом выстреливал в каждый черный зев по гранате. От взрывов у Аши заложило уши, но она все равно, как зачарованная, наблюдала, как после каждого разрыва в коридор выплывают детали заброшенного быта. Один раз из каюты вынесла оторванную голову плюшевой игрушки. Очень неожиданная находка на борту платформы, скорее всего, раньше принадлежала дочке кого-нибудь из офицеров. Что с ними стало? До самой рубки никаких происшествий больше не случилось. Тот танк оказался единственным защитником платформы, попавшимся им на пути. Шлюзы в командный отсек оказались закрыты и заблокированы. Аша и Соль разошлись в стороны, прилепившись к стенкам коридора. Вперед из тыла отряда выдвинулся обладатель тяжелого резака. Группа за его спиной рассеялась, и от десятка стволов, нацелившихся на лепестки шлюза, у Редины на спине пробежали мурашки. Пересохший язык царапнул небо, и Аша пожевала губами резиновый шланг подачи воды. Живительная влага показалась ей слаще самого божественного нектара. Плечистый абордажник деловито выпиливал дверь. Струйки металла сформировались в капли, которые тут же сносило в сторону потоком воздуха. Серебристые шарики скапливались в правом углу от входа, собираясь в одну, переливающуюся металлом сферу. За спиной бойца терпеливо ждали остальные фанатики. Аша единственная знала, что увидит после того, как штурмовик закончит свою работу. Перед глазами уже стояла родная рубка, в которой она провела немало вахтенных ночей. Воспоминания были так свежи, так читки, будто только вчера она покинула очередную смену и оставила родной пост за спиной. Этот командирский пульт на возвышении, огороженный прозрачной перегородкой. Эти консоли поменьше, расположенные вокруг командирского мостика. Десятки мониторов, сотни датчиков. 20 лет назад здесь никогда не бывало пусто. И даже запуск автономной охранной системы был невозможен без наличия оператора. Так что в рубке наверняка кто-то есть. Когда дверь поддалась и отплыла в сторону, первыми в рубке оказались опять Соль и Аша. Они плавно разошлись по краям от входа. Двигатели, вмонтированные в ботинки, плавно подняли фанатиков над решетчатым полом на высоту 7 ярдов. Так было проще взять на прицел фигуру, застывшую на мостике. Остальные абордажники молча втекали в зал, распределяясь вдоль стен и не сводя с безучастных взглядов с цели. Это был могучий великан-салакерец с копной рыжих волос, спадающих ему на спину и с бугрящейся мускулами спиной. На ворвавшихся в рубку фанатиков он даже не обернулся, продолжая отдавать команды пульту. «Найден человек», – доложил Соль. «Обезвредить и взять живым», – немедленно ответил Шорс. «Именем императора вы арестованы», – безучастно включил громкую связь Соль. Человек обернулся к ним, поднял взгляд на парящих под потолком солдат и улыбнулся, увидев смайлик на забрале фанатика. У салакерца было широкое, располагающее к себе лицо. Россыпь веснушек, озорной взгляд, широкий рот. Аша сразу его узнала. На командирском мостике стоял боевой лорд по прозвищу Мститель. Старый друг Воннерута. Они все-таки вернулись. Но... Гигант демонстративно скрестил на груди руки. Одну крепкую мускулистую, вторую черную шипастую, покрытую хитиновым панцирем. «Святой Ладен», – прошептала Аша и осеклась. Она умудрилась сказать это в общий канал. Проклятие! Что же теперь ее ждет? Нутан точно отметит промах подчиненный и наверняка сдаст ее в лапы жрецам. Что же она наделала? Мститель медленно поднял руки вверх, сдаваясь, но улыбка с его лица так и не исчезла. Рэм Консфорд. Поздний вечер 8-го дня. Окно комнаты выходило во внутренний сад, где вечно засиживался старик из соседней квартиры.
Сад как сад, ничего необычного. Ровный зеленый газон в шаге от проема, пара пестрых клумб, дорожки от балконных дверей, несколько скамеек для отдыха, десяток ламп на потолке. С наступлением вечера их гасили, меняя на матовые ночники в стенах. Безлюдное место отдыха, в котором так не хватало свежего воздуха, но которое позволяло хоть ненадолго расслабиться перед сном. Паршивая имитация природы. Рэм этот сад не любил. Но именно он и оказался единственным шансом для перепуганного Славия, потому что штатным образом уходить было опасно. Рэм еще не забыл то подозрительное чувство на Нижнем переулке. За ним определенно следили. Если наблюдатель торчит у лифтов, контролируя выход, то лучше всего Маду выбираться с другой стороны. Квартира на противоположном краю сада пустовала уже много дней. Рэм знал, что она принадлежала молодой паре, отправившейся то ли в путешествие, то ли... Адова канитель, да какая разница. Главное, что укрытый сад раскинулся на стыке двух кварталов, а юноша из той парочки вечно забывал ключи от балкона, пока не стал хранить их в небольшой вазочке у дальней клумбы. Так что если они на месте, то у Славия есть шансы не попасться на глаза наблюдателям. Теоретически. Славий всхлипывал, ныл и клялся, что он невиновен, спрашивал у Рэма, как же быть дальше, но приятель ничем помочь не мог. Запрос на арест означал, что ориентировка на Мада уже ушла в базу калькуляторов, и те наверняка успели разослать ее по отделениям дружин. Толстяк знал кухню дома раскаяния, не хуже Рэма, но, наверное, все еще надеялся, что глубина разжалобится от его страданий и повернет историю вспять. Уходи через нижние уровни, спрячься, пережди несколько дней, затаись, попытайся выйти на нелегалов, подними свои связи в конце концов, нервно инструктировал его Рэм, прекрасно понимая, что вряд ли это поможет Славию. Поздно бросаться в бега, когда тебя избрали для ареста. Днем другим раньше были бы все шансы, а так... Но кто знает, чудеса иногда случаются. «Я же не виновен. Я не убивал ее, Рэм. Правда не убивал!» – проскулил толстяк, когда Рэм открыл дверь на балкон. Консворт, крадучись, вышел в темный сад. Под ногами зашуршала галька дорожки, и в ночной тишине этот звук будто усилился, превратился в скрежет. Рэм замер, прислушиваясь, и огляделся. Бородатый старик-сосед давно уже ушел спать. Свет в его квартире не горел, да и в остальных тоже. Очень медленно, ужасно медленно, Рэм добрался до клумбы с заветной вазой. В свете ночников она, слава Ладену, была видна. Присев рядом, Консворт, чувствуя, как рубашка на спине насквозь пропиталась потом, запустил в вазу руку. Пластик карты больно впился под ноготь указательного пальца. Есть. Обратно путь он проделал гораздо быстрее. Бросил Славию карту-ключ и прислонился к двери. «Деньги у тебя есть?» «Я не виноват», – невпопад ответил тот. Рэму хотелось сказать, что он понимает. Хотелось сказать, что все будет хорошо. Хотелось прогнать из груди страх перед будущим. Нечто иное, неприятное, тягучее. Презрение к самому себе. Он ничем не может помочь Славию. Несмотря на все свои регалии да инсигнии. Пустое место. Ноль без палочки. Поэтому на причитание приятеля он ответил грубо. «Заткнись, мат. Деньги есть? Тебе дать?» «Я не виноват». «Поздно, Славий». Приятель трясся и с собачьей тоской смотрел в глаза Рэму. «Ну почему? Почему?» «Вон та квартира. Проводишь ключом, проходишь ее. Выход будет в соседний квартал. Советую уходить по шоссе, там меньше всего калькуляторов бродит. И поторопись». Рэм облизнул пересохшие губы, посмотрел на Славия и в порыве обнял толстяка. Похлопал рукой по его мясистому плечу. «Вперед, приятель, беги!» Тот неуверенно застыл на пороге балкона. Шмыгнул носом, плечи его поникли, щеки обвисли, да и взгляд потух. Плохой знак. «Я попытаюсь что-нибудь сделать, мат, но молю тебя глубиной, спрячься, свяжись со мной через неделю и не раскисай!» Скатился на банальность Рэм. Опальный брат Кнута уныло кивнул и понуро шагнул в сад. Галька под его ногами громко зашуршала, но Славий будто и не скрывался. Убедившись, что мат проник в квартиру напротив, Рэм закрыл дверь на балкон и подошел к компьютеру. Мысли в голове смешались в бешеный табун и галопом носились по черепной коробке. Их необходимо было упорядочить и успокоить. Рэм отправился за пилюлями, которые много раз выручали его при работе с пальчики, подавляя хаос в мыслях и шевеление в штанах. Если бы сейчас ему на глаза попалась эта проклятая сука, то Рэм убил бы ее, не задумываясь ни на минуту. Конечно, Мада сложно назвать старым другом, но и чужим добродушный толстяк тоже не был. И, наверное, был единственным человеком в Лаймуаре, которого можно переносить. Очень хотелось набрать номер пальчики на коммуникаторе и высказать ей все проклятия, которые только существуют. Но Рэм смолчал. Прикрыл глаза, сосредотачиваясь и успокаиваясь.
посмотрел на экран монитора, как на ядовитую змею. Хочешь не хочешь, а работать надо. Вашего друга объявили в розыск. Скажите, пожалуйста, что вы сделали после того, как узнали об этом Дор Консфорд? Сел работать. Рэм поморщился и, стараясь не глядеть на повисший запрос, пальчики зарылся в отчеты младших дознавателей. Но он то и дело отвлекался, думая, как далеко удалось продвинуться Славию. Смог ли он выбраться из квартала, добраться до трассы? Среди лабиринтов развязок и межуровневых спиралей легко затеряться, но только при желании, конечно. А подавленный вид Славия ясно говорил. Ну да что там уже, новость об аресте его попросту убила. Задумчиво пялись в монитор, массируя виски и старательно отгоняя от себя дурные мысли, Рэм пытался работать, когда в соседней комнате что-то упало. Он дернулся в кресле, повернулся к двери и замер. На пороге, подпирая плечом косяк, расположился крупный человек в черном. Лицо его закрывали края широкополой кожаной шляпы и высокая стойка воротника. Пока Рэм панически вспоминал, закрыл ли он входную дверь и пытался понять, кого именно принесла судьба, незнакомец стал неторопливо стягивать перчатки и с интересом оглядел комнату дознавателя. «Дор Консфорд?» – спросила шляпа, и, судя по голосу, улыбнулась. Консфорд ощерился и развернулся к загадочному гостю. «По-моему, у вас нет в списке гостей, приглашенных на мою вечеринку, Дор». Мужчина на миг замер, отвлекшись от снятия перчаток, затем весело хохотнул. «Нувал! Девиант Нувал к вашим услугам. А ты хорош, Дор Консфорд. На вид как будто и не испугался. Чем обязан? Ночные посещения не входят в мое штатное расписание», – фыркнул Рэм, успокоившись. «Типичная проверка, Дор-дознаватель. Твое дело об убийстве Диан не самое обычное для Империи. Несмотря на это, я смог пробраться к тебе в комнату, не поднимая тревоги. Как думаешь, что с тобой бы случилось, если бы тут оказался тот, кому твоя работа не нравится?» Девиант стащил шляпу и бросил ее на диван. По-хозяйски прошел в комнату. Это был высокий, крепкий мужчина лет 40, с веселыми глазами, насмешливыми кончиками рта и тонкими закрученными вверх усиками. «Собирайся, Дор Консфорд, ты переезжаешь», – между делом сообщил Девиант, словно не видя возмущения дознавателя, а тот едва мог дышать от ярости. Гнев, возвращенный поступком Пальчики, готов был излиться на голову этого улыбающегося благородного ублюдка. Но бешенство схлынуло в одну секунду. «Переезжаю?» Началась большая игра, Дор Консфорд. Наверху расхватывают фигуры и пытаются их защитить, как умеют. Нувал остановился у сертификата медикариума и восхищенно протянул. «Да». «Объясните, что происходит, Дор Нувал. Я ничего из вашего словесного потока не понимаю», – холодно произнес Рэм. Скрестил на груди руки, с кресла он так и не поднялся. «Ты знаешь, что твоя подруга уже вовсю работает с родом Раберсов?» – не обиделся Девиант. «Насколько я знаю, ей обещано место в их большой дружной семье, какой-то холостой третий племянник от второго брака или что-то вроде того. Если расследование пойдет в нужном им направлении, девчонка сменит дом, власть, деньги. Ну ты понимаешь, да? А у рода Нувалов, судя по всему, есть какой-нибудь племянник для меня?» Ядовито спросил Рэм, и Нувал застыл. Обернулся на дознавателя и неожиданно захохотал. «Отлично, Консфорд», — сказал он, когда немного успокоился. Рэм наблюдал за ним с недоверчивым изумлением. «Мы сработаемся. Собирайся. Мы перевозим тебя за черту города, в один из особняков Нувалов. Машина уже ждет. Бери все, что может понадобиться для расследования, а мы обеспечим недостающее. Я расследую убийство, а не играю в благородные игры, Дор Нувал». Так и не пошевелился Рэм. «Ты играешь, только ты об этом еще не знаешь. Все вокруг играют, тут без вариантов», — сокрушенно развел руками Девиант, коснулся правого кончика уса и весело подмигнул. «Давай быстрее, нам еще ехать. По дороге расскажу, во что ты впутался». «Вообще-то я не хочу никуда ехать», — осадил его Консфорд. «Дома мне лучше работается». «А вот тут, увы, я не могу себе позволить такой риск. Здесь, в жилом квартале, ты слишком простая мишень, Дор Консфорд. У тебя сейчас выбор не стоит, ехать или не ехать. Ты сам поедешь или мне ребят из коридора вызвать?» Девиант остановился напротив дознавателя и завел руки себе за спину. Покачиваясь на носках, он со скукой изучал Рэма, словно какое-то ископаемое. «Сам пойду», – буркнул Рэм. Девиант сел на диван, и пока дознаватель собирался, провожал его сонным взглядом из-под полуопущенных век. «Интересное что-нибудь уже накопал, благородный сыщик?» «Мне не хватает времени на дело. То аудиенция, то переезд», – фыркнул собирающийся Рэм. «Мечтаю поработать хотя бы пару часов в тишине и покое». «В Летуне у тебя будет такая возможность», – понял намек Девиант. «Собрался? Откуда вы взяли, что Пальчики работает на Раберсов?»
Мне кажется, что он одно из контактных лиц и заинтересован в результате не меньше вас. Для чего ему обрабатывать пальчики, не пойму». «Прости, кого обрабатывать?» Рэм раздраженно поправил. «Доссу Леонот». «Ах, да, пальчики. Как мило», – улыбнулся Девиант. «Вообще, раберсы – род, повернутый на военной промышленности. У них хватает своих предприятий, и понятное дело, что им война с Альянсом на руку. Так что они заинтересованы в дискредитации Альянса, Дор Консворт. Но в их защиту хочу сказать, что результат им действительно нужен. И убийцу они ищут не менее рьяно, только цели свои преследуют». «В отличие от вас, да?» – хмыкнул Рэм. «Холостяку проще собираться, так что Консворт был готов очень быстро. Мы не потянем войну с Альянсом, да и зачем нам еще одна резня? Не все рода понимают это, к сожалению. Насколько я знаю, Агар был из тех, кто хотел войны с чужими», – говорил Нувал. «Может быть, потому его и убили?» Девиант хмыкнул. «А ты не думал, что целью убийства был наследник, а не наместник?» Рэм с раздражением посмотрел на Нувала. «Я не только не думал, но я еще и убежден, что убить хотели не Агара, но спасибо за ценный совет». На этом их беседа закончилась. Они вышли в коридор, в котором все входы и выходы были перекрыты вооруженными и невзрачными с виду людьми. От двери до трассы никто из простых людей Рэму на глаза так и не попался. Охрана Нувала заблокировала все отвороты и улочки. Даже у дверей в бордель стояло 3 крепких телохранителей. Рэм никогда не видел свой переулок таким пустым. Даже ночью в нем всегда кто-то был, но не сегодня. На шоссе притулился дорогой летун, машина богатых. Лицензии на право воздушных перевозок в пределах Леймуара стоили безумных денег, и водители проходили многоступенчатый отбор, чтобы их допустили до теоретического экзамена по вождению. В глубинке летающей машины обычное дело, а вот в мегаполисах одна ошибка, число жертв зашкалит за критическое. Чувствуя себя польщенным, Рэм забрался в дорогой летун. Удобно устроился на сиденье, рядом расположился Девиант и приказал водителю трогаться. Пальцем ткнул в терминал компьютера, вмонтированный в перегородку между передними и задними сиденьями, и устало прикрыл глаза. «Теперь можешь поработать». «И куда вы меня везете?» Без особой надежды на ответ спросил Рэм. «За город. Немного поживешь в моей резиденции. Туда пробраться чужакам будет непросто, и охранять тебя легче». Консворт почувствовал неуместную в этой ситуации радость. Его везут в зеленую зону, за пределы душного Леймуара. Адово канители, чего он сопротивлялся? Сказали бы сразу, он бы быстрее собрался. Рэма обуяло нетерпение. А лес? Он сегодня будет в настоящем лесу. Двигатели летуна загудели, и машина легко поднялась в воздух. Дознаватель бросил взгляд за окно. Привычные вывески покачнулись и уплыли куда-то вниз, а вслед за ними понеслись этажи квартала. В голове немного помутилось, и потому Консворт отвернулся, включил компьютер и молча углубился в отчеты, надеясь скоротать время полета. Отвлекли его только раз, когда внизу уже проносилось черное море лесов. Пассажирский летун нагнал егерский охранник. Массивная тяжеловооруженная махина поравнялась со своим легким собратом и какое-то время сопровождала его. Рэм работать уже не мог, во все глаза изучая смертельно опасного стража природы. Когда егерь нырнул вниз к чаше, Консворт прилип к стеклу. Внизу среди крон то и дело проплывали огни белокаменных особняков. Земли благородных. И в одной из таких усадеб ему и предстоит жить. Почти счастье, если забыть про то, что осталось в Леймуаре, про пальчики и про Славия. Летун приземлился на небольшой забетонированной площадке на берегу озера, и когда Рэм выскочил наружу, то моментально забыл все переживания. Воздух пьянил. От воды тянуло приятной свежестью. На том берегу шумел кронами лес. На миг ему показалось, что он попал в сказку, в родимую мечту.